Костер сомнений вспыхнул и погас. Я побросал в него все то, что было, что жизнь мою безбожно тормозила не раз. Я научился заново дышать, стоять, ходить, прислушиваться, видеть, друзей любить, мерзавцев ненавидеть, решать, чему отныне посвящу свой каждый вздох, в какой войду неоскверненный храм. Внутри меня воскликнул вечный хам и сдох. Я побежал по улицам пустым, еще заря на небе не зажглась, все зло над миром потеряло власть. Ушло, как дым. Теперь пора зажечь свечу любви. Пусть ветер язычком играет нежным, и бросить в небо пригоршню надежды. Лови.